Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма чим живе область, я Катерина Тригубова, і я вітаю нашого гостя студії. Сьогодні це Микола Павлович Романчук, перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації. Добре. Вітаю вас в нашій студії. Говорити будемо про актуальні проблеми сьогодення. Телефон нашої студії незмінний. Працюємо ми в прямому ефірі, тому, будь ласка, телефонуйте 76 92 42, 76 92 42 і долучайте. долучайтеся до нашей разговоры. Николай Павлович, бюджет принят, мы уже целый месяц живем в новом году с новым бюджетом, есть стратегия развития 2015 года, давайте напомним, в чем она заключается, а потом перейдем к актуальным вопросам именно сегодняшнего дня. В первую очередь хочется отметить, что наш регион, как регион, который находится к южному, значит, раздел развития экономики государства Украины в полном объеме сегодня утвердил, практически утвердил все бюджеты значит, Николаевской области. Начиная от сельских, заканчивая областным, они отвержены, доведены и четко показана стратегия развития Николаевской области в 2015 году. Как экономики, как социальной э, сферы деятельности и в целом всех работ э, промышленных предприятий и тех задач, которые необходимо решать в 2015 году. То есть бюджет есть. Основной документ сегодня утвержден, по нем нужно работать и выполнять задачи. Хочется отметить, что бюджет по сравнению с 2014 годом немного увеличен. 2014 год бюджет выполнен, подводятся итоги его выполнения. И я думаю, что результаты получим к концу месяца. К сожалению, экономическая и политическая, самая главная политическая обстановка в нашей стране, она, к сожалению, мешает нам немножко выполнять эту стратегию и э, те задачи, которые поставлены уже перед областью и перед всей страной были приня... было принято ряд э, таких судьбоносных достаточно решений для всей страны для Донецкой и Луганской областей это введение чрезвычайной ситуации режима чрезвычайных ситуаций у, у нас и на в остальных областях это режим усиленной безопасности э, расскажите пожалуйста в чем это заключается как будет работать областная администрация учреждения что делать гражданскому населению в данном случае Николаевской области как это все будет выглядеть, какая жизнь ожидает всех? В данной ситуации, можно сказать, все то, что произошло в субботу в Мариуполе, это была полная неожиданность, в первую очередь, для всех людей, которые находятся на территории Украины. И в первую очередь для людей, которые непосредственно выполняют мирные задачи, решают вопрос, дети ходят в школу, дети ходят в садик, живут своей обыкновенной жизнью. И никто не мог подумать, что на территории Мариуполя могут произойти такие события. Почему? Потому что все ожидали, что будут военные действия на уровне военных подразделений. А здесь, когда произошли эти действия по Мариуполе, погибли люди. В первую очередь погибли люди, гражданские. В этой ситуации погибли дети, школьники, малые дети, погибли семьи, разрушены дома. И вот когда мы находимся в зимний период, когда мы находимся в тот период, когда просто можно... Значит, заболеть, просто можно умереть от перехлаждения, просто можно заболеть от температурных режимов У нас сегодня разрушен город. Город, который находится на территории Украины, город, который живет своей жизнью, выполняет свои гражданские задачи. И когда мы увидели, что э, может в любой момент это произойти на любой территории Украины, потому что эти, будем считать, и наши соседи или наши соседи, которые уже превратились в фашистов, превратились в сепаратистов, которые не считаются ни с чем, может пройти на территории Николаевской области, или это может пройти в любом э, месте государства Украины. Поэтому в данной ситуации было проведено чрезвычайное заседание Кабинета министров, на котором были приняты основные задачи и постановочные задачи, как нужно э, жить мирному населению, как нужно защитить мирное население. И в данной ситуации... И две области, Луганская и Донецкая область, перешли в режим надзвучайной ситуации. Мы, как Николаевская область и соседи, и все остальные области государства Украины, перешли в режим повышенной готовности. Что это значит режим повышенной готовности? Значит, перед руководством страны, а возглавив весь этот процесс, премьер-министр Украины Арсений Петрович Ценюк поставлена задача помочь людям пострадавшим, выполнять поставленные задачи армии и обеспечить полную безопасность всем остальным, которые находятся на территории Украины. Мы являемся пограничными или приграничными областями, значит, которые могут быстро быть или мгновенно могут быть поражены и, при, и прийти к, тому, к той ситуации, которая была в Мариуполь. Поэтому не создал сегодня единый центр управления страной, единый центр безопасности страны и в первую очередь мирных мирно граждан, мы бы могли оказаться в той ситуации, как оказался Мариуп. Поэтому поставил такую задачу перед руководством области и переведя работу администрации и всех силовых структур на повышенный режим работы, нужно было решить две задачи. Первая задача – создать организационную структуру. Эта структура создана. Сегодня подготовлены необходимые документы со стороны Кабинета министров несколько постановок Кабинета министров, которые дают нам право сегодня на базе полученных документов уже выпустить свои документы, выпустить декабрь создать эти комиссии, которые будут работать на территории Николаевской области. На территории Николаевской области сегодня создана комиссия по техногенной ситуациям и надзвучальным ситуациям, и ее возглавил в администрации Мерико Вадим Иванович. В нее вошли два заместителя. Я как первый заместитель в администрации и начальник надзвучальных по надзвичайным ситуациям Грициенко Максим Григорьевич, которые взяли на себя ответственность за безопасное выполнение тех задач, которые выполняет в мирное время экономика нашей страны или экономика Николаевской области. На сегодняшний день эти, этой комиссии поставлена задача соревновать все эти подразделения на территории всех районов Николаевской области, в том числе и города Николаева. В этой, ситуации, в этой ситуации нужно сказать, что просто создать на бумаге эту комиссию и больше ничем заниматься – это неправильно. Значит, основная задача следующая – это как защитить этих людей, как защитить и дать им возможность, чтобы они спокойно работали, чтобы работал транспорт, работали объекты социальной значимости, работали магазины, были наполнены продуктами питания и выполнялся сам процесс безопасности работы производственных подразделений Николаевской области. На сегодняшний день привлечены не только силовые структуры, но и военные. Для того, чтобы защитить нашу Николаевскую область, можно создать на территории города Николаева и Николаевской области дополнительный резерв военных, которые могли обеспечить работу промышленных предприятий, государственных промышленных предприятий, коммерческих или акционерных промышленных предприятий, которые выполняют непосредственно задачу в этом вопросе. Что имеется в виду? Да, откуда вот будут браться эти военные, потому что у нас, конечно же, есть много воинских частей, которые базируются в Николаевской области, особенно после э, того, как некоторые были переведены из Крыма сюда, но, в принципе, у них как бы постоянно, да, ротация, там, ребята в АТО уходят, здесь они отдыхают, то есть как, а кто будет вот обеспечивать... Что да, имеется в виду? В этой ситуации в мы говорим, что у нас есть народная самооборона. Mm -hmm. Народная самооборона не может выполнять Задачи, которые здесь стоят перед нами, по защите социальных и экономических объектов. На сегодняшний день около 12 объектов, которые сегодня есть, на территории Николайской области, должны быть подвержены полной полному контролю и охране. На сегодняшний день на территории Николайской области есть <как> железнодорожные и автомобильные мосты. Они должны быть тоже подвержены полной охране. Охрана самого города, охрана самой Николайской области должна быть находиться в повышенной как бы, бдительности, контроле со стороны органов МВД и других подразделений. И таким образом то, что у нас есть, это как бы, достаточно, чтобы выполнять поставленную задачу. Но по охране объектов экономического значения нам недостаточно. Поэтому со стороны государства, со стороны Министерства обороны значит, будет дополнительно выделено и направлено на территории Николайской области военные. Их будет достаточно большое количество людей. Это не 100 человек, это не 200 человек, это значительно больше, которые возьмут на себя функции охраны социальных и экономических объектов, которые находятся на территории Николаевской области. Знаете, очень много было звонков после того, как прошло совещание, и люди услышали информацию о том, что вот объекты повышенной опасности будут взяты под, под охрану. Наши телезрители звонили в редакции и волновались за нашу атомную станцию, потому что ну уж, более опасного объекта в нашей области, наверное, нету. И вот спрашивали, что же будет, вот если, не дай бог, что-то случится. То есть могут ли быть уверены люди в том, что все-таки таки будет сделано все для того, чтобы именно этот объект не, не был подверг не не подвергся каким-то нападениям и так далее. Понимаете, в данной ситуации, что касается атомной станции, то это действительно объект повышенной опасности, который дает нам возможность получать электроэнергию. И в этой ситуации этот электроэнергия мы поставляем на территории Украины, и в этой ситуации это как бы есть основной объект, один из основных объектов. Там достаточно необходимого количества людей в двойном-тройном запасе, которые выполняют свои задачи по мере, объект. этого объекта. Кроме этого, там достаточно необходимой техники, которая тоже как бы донал... Им подчинение находится на постоянной боевой готовности, чтобы выполнить постоянную задачу. А вот в городе ТЭЦ, Облэнерго, это же тоже такие объекты, на которые, в принципе, очень заманчиво совершить какое-то нападение, на... для того, чтобы и уничтожить нормальную жизнь города, и вселить панику в людей. В первую очередь, мы говорим, промышленные объекты в городе, это тот объект, который дает можно жить. Угу. ТЭЦ и типовые станции дают возможность комфортно жить, а вот если завтра не будет работать хлебзаводы, после если завтра они будут тоже не работать, то в этой ситуации возникнет потребность в получении продуктов питания. Но ну, если у них да. не будет электроэнергии, это же все взаимосвязано. Вот в, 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 этой, в этой ситуации, в этой ситуации, конечно же, в первую очередь мы поставили задачу охранять объекты, которые выпускают хлеб. Во вторую очередь мы, конечно же, значит на сегодняшний день определили эти 12 стратегических объектов туда ходят тоже тепловые станции значит, и уходят, уходят промышленные, или входят туда в состав промышленных предприятий такие как допустим тоза и другие значит которые выпускают и продукцию и продукцию военного назначения угу. поэтому э, то, ту задачу которая поставлена перед э, ох, по охране этих объектов она сегодня согласована она контролируется. Кроме этого, то, что непосредственно контролируется, охраняется, это как факт. А то, что есть дополнительно есть информация, которая находится как за пределами этой территории этих заводов, как внутри этих заводов, чтобы изнутри изучить саму социальную обстановку, социальную ситуацию. А тем более, значит, мы знаем и понимаем, что не только Значит, и в Мариуполе произошли события. Такие вот диверсионные группы работали и в Одессе, и в харке работали, и в Киеве работают. И они могут быть на, той, на любой территории государства Украины. Поэтому выявлять их, контролировать их помещение, это тоже одна из основных задач, которые, с которой справляются сегодня службы специальные службы, которые контролируют и смотрят. И слава Богу, на сегодняшний день, пока на территории города Николаева а тем более тех заводов, которые сегодня выполняют постоянную задачу, этих событий не произошло. Защитное сооружение весной, была уже проведена кампания по проверке весной, летом. Осенью по проверке существующих бомбоубежищ, по, в каком они состоянии, ну, были сделаны неутешительные выводы. И сейчас опять остро стал вопрос о том, что все-таки что-то нужно делать, нужно информировать, нужно, чтобы они были и были в том состоянии, в котором нужно, для того, чтобы в случае опасности ими можно было воспользоваться, как сейчас. Ну, как я уже много раз говорил, что касается защитных сооружений то у нас их на территории Николаевской области более 1300 единиц. На сегодняшний день период инвентаризации и контроль за жизнедеятельностью этих объектов ведется с 1991 года. И в данной ситуации весь этот период они не создавались, а разрушались. Таким образом, до ноября 2014 года они были как бы в загале и существовали только на бумаге в каком состоянии, техническая готовность, выполнение поставленной задачи, а тем более боевой задачи, в условиях э, повышенной готовности, мы до конца не понимали, не знали. На сегодняшний день, в ноябре 2014 года, была поставлена задача администрации полностью разобраться, сделать полную инвентаризацию объектов, э, которые защищают людей, или так называемый бобоубежища на территории Николаевской области. Нужно ну, как бы отметить положительную черту, что многие районы, в том числе и город Николаев, к этому вопросу отнеслись очень положительно. Очень положительно, что на сегодняшний день из этого количества защитных сооружений где-то 65% полностью прошли инвентаризацию и соответствуют тем термам, которые сегодня могут быть необходимы в условиях повышенной режима работы Николаевского региона. В данной ситуации город еще предусмотрел для окончательную значит, реализацию программы ввода в эксплуатацию защитных сооружений, дополнительные средства из, из бюджета. На 2015 год выделен около миллиона денежных средств на реконструкцию, на ремонт и ввод в эксплуатацию этих защитных сооружений. Поэтому я думаю, что город свою задачу выполнит. Единственное, не только нужно выполнить, а дать информацию людям, где они, место расположения часы работы, как туда подойти. То есть люди должны знать. И вот здесь, как никогда, нужна работа будет глава администрации районов и начальника ЖЭКов оповестить и довести до того, чтобы в каждую квартиру дать информацию, где их не объект, куда они должны идти, какие значит, действия они должны производить, если поступит сигнал сирены. А вы видели, что произошло в Мариуполе, и люди, когда получили сигнал сирены, просто не знали, где их не было убежище, просто не знали, куда им идти и куда им бежать. Поэтому сегодня задача, кроме того, что ввести эти храни, самое, защитные сооружения, еще нужно дать информацию, как к ним подойти и дать информацию не просто значит, на листовке, а чуть ли каждому квартиру занести инструкцию. Инструкцию, как себя вести, дать себе номер телефона, куда звонить, что необходимо делать в этой ситуации. Я думаю, что управление по назначению ситуации уже отработало эти инструкции. И в ближайшее время они поступят значит, органы значит, через ситуации в каждом районе и через наших управленцев мы доведем практически до всех потребителей, чтобы люди знали, понимали их не... Как вести себя в данной ситуации? Когда проходила инвентаризация вот этих защитных сооружений, и в нашей студии был и мэр города, и областные руководители, и говорили, что как раз скрывались факты, они как бы всегда были, люди жаловались, что кому-то передано в аренду, где-то уже офис сделали, где-то какую-то мастерскую, хотя это неправильно и не должно было быть, но тем не менее такие факты были, и они есть. Как в этих случаях, если вот на бумаге... По документам это бомбоубежище, приходит туда комиссии или вот сотрудники, которые должны его описать и составить план. И видят, что там ну, не знаю, офис, предприятие, еще что-то. Это отбирается, это как-то возбуждаются какие-то дела, то есть как, как это происходит. Или так уже, ну ладно, хорошо, будьте уже, раз вы там несколько лет работаете. В данной ситуации вы правильно сказали, значит, и вот в этой ситуации в первую очередь я бы поблагодарил бы волонтеров. Это насколько добросовестные, насколько честные, насколько прозрачные значит, эти люди, которые, которые волнуют все. В первую очередь, как живут, живет армия. В твою очередь, как мы будем защищать людей. И вот по их требованиям, по их настоятельным значит, как бы задачам, мной сегодня было проведено совещание со всеми главами администрации района Николайской области, представителями города. И мы рассмотрели практически по всем вопросам, которые связаны с наличием э, защитных сооружений на территории Николаева и Николаевской области. И правильно вы сказали, что многие руководители стоят и говорят, встают и говорят, что у нас в Первомайске значит, и есть значит, это самое здание, Значит, с фонда социальной защиты, значит, и это здание, значит, имеет внизу, значит, подвал, значит, и в данной ситуации оно не поспособно выполнять поставленные задачи по э, объекту как защитное сооружение. А в администрации, в администрации района есть и, и в службе назначальной ситуации есть документ, который говорит, что по этому адресу есть э, защитное сооружение. И поэтому, конечно же, когда они говорят, что мы собственники, а защитное сооружения нет, то сегодня как раз и есть тот стан, ситуация, который сегодня через постановку кабинета министров говорит, что все, что есть в документах глава администрации, в архивах, нужно перевести. И в данной ситуации никого не спрашивать, потому что уже есть постановка, которая говорит, что все, что в номере инвентарном записано, как защитное сооружение, это все есть защитное сооружение. Но это априори уже это нарушение, касается, если людям дали. Это, там, кас, это, это касается этот, на сегодняшний нет. день у Телекома, угу. это касается Укрпочты. В априори, когда мы через полтора угу. шага станем и будем работать в режиме военного времени, то все, что находится на территории Украины, а тем более Николайской области, это есть собственность государства. Поэтому в данной ситуации те, которые делали, те, которые делали незаконно. Почему? Потому что их нет разрешения служб управления и администрации, которые дают им право перевести. А в какой-то степени кто-то украл, в какой-то степени кто-то заплатил, кто-то дал взятку и перевели их в обратную сторону по документам, чтобы они их не переводили. Нужно будет иметь документ, что у нас нет баланс что у нас нет баланса, и оно не существует, то есть но нет администрационного номера. Когда есть номер, когда есть баланс и адрес, и адрес четко указывает в администрации района, в администрации города, что это есть объект защитный, переводить его нельзя было. Поэтому многие службы, которые вот это сделали, сделали с нарушением. Мы не будем никого не садить, мы не будем никого значит, пугать, мы просто заставим в рамках закона идти требования, которые существуют. В государство. у нас есть э, те, вопрос от телезрительницы. вот где на Намыве расположено бомбоубежище Наталья спрашивает, я думаю, что так, наверное нельзя ответить сразу же, но где можно то, узнать что она есть, то, что она есть, то что она есть, значит да, и если это... вы сейчас скажете адрес точно, значит mm -hmm. и мы тогда ответим, mm -hmm. что вот по такому-то адресу находится такой-то объект, mm -hmm. и через как я уже сказал Жеки, через главу администрации mm -hmm. вы получите каждый житель города Николаева, mm -hmm. каждый житель, значит, домов получат инструкцию, получит план значит, и схему расположения защитных сооружений в той территории, где они находятся. Но до получения вот этой вот памятки, да, можно уже сразу же обращаться, сейчас можно Сегодня обратиться в любой да, же пойти, города Николая по территории местонахождения и, и проживания да. данного человека. Спасибо. Кроме того, что действительно сейчас очень сложная экономическая и политическая обстановка в нашей стране, все-таки нужно продолжать работать дальше. И никто не отменял экономических действий, никто не отменял работы предприятий. Давайте вот Поэтому эти вопросы, да, в данной, к, в данной к этому вопросу перейдем. Основной как задачей и стратегией развития Николаевской области на 2015-2017 год угу. это было значит, увеличение доходной части, наполнения бюджета Николаевской региона. Каким образом? Каким образом и за счет чего? Да. То есть сразу нужно вставить да. две составляющие. В да. первую очередь, как мы уже много раз возвращались и говорили, что Николаев является аграрно-промышленным районом, аграрно-промышленной областью. То есть есть большие запасы значит, земли это около миллиона двести гектаров, есть большие помощные предприятия. Есть большие запасы земли, на которых на сегодняшний день посеяно озимых пшениц, озимых растений значит, около 700 тысяч гектаров. 600 с чем-то. И в данной ситуации это на, 15, на 10% больше, чем в 2014 году. Нужно проанализировать, как они перезимовали. Практически еще один месяц и зима заканчивается. Таким образом, понимая, зная, что нужно еще досеять 500 тысяч гектаров, значит, в этой ситуации мы должны понимать, а что мы имеем, а много ли нам нужно пересеивать. Пока на этот период, на сегодняшний день, практически на 87% все все то, что было посеяно осенью, озимые культуры сохранились и сохранили свое качество развития. И, и, и в этой ситуации, когда мы видим, что это и есть перспектива, плюс сегодня, чтобы создать нормальную перспективу и посеять яровые все, то в этой ситуации нужно работать уже над программой развития и ремонта техники. То есть мы понимаем и знаем, для того, чтобы завтра вышли техника в поле и начала сеять пшеницу, значит, яровую пшеницу, нужно подготовить борона, нужно подготовить селки, подготовить технику трактора, которые выполняли бы эту работу. Я думаю, что уже наступил тот момент, где нужно будет на уровне администрации, на уровне администрации области провести совещание, общее совещание представителей всех глав администрации Николаевской области и поставить задачи. Вначале спросить, что беспокоит. Сначала спросить, какие вопросы нужно решить, а потом поставить задачу. Мы аграрная область, мы должны выполнить план посева, значит, в пределах миллион 200 гектаров и иметь э, перспективу развития агропромышленного комплекса. Параллельно с этим агропромышленным комплексом не сказать, что сегодня есть судостроение и то, что это судостроение должно работать уже в этом году э, с перспективой, что придут правильные люди и начнут развиваться удостроение, это тоже есть необходимость. Я думаю, Постоянно задают вопросы, что будет с заводом Океан. Как я уже говорил, как я выступал на предыдущем совещании, я говорил, что на заводе ИКАН до 29 декабря 2014 года было два арбитражных управляющих, было два генеральных директора, был один президент. То есть такое количество руководства, и которое в рамках закона каждый имел право управлять этим заводом, не давало возможность продвигать ту задачу, которая связана с заводом «Океан». То есть вывести его, э, как бы, состояние управления одной компанией и с той компанией, которая имеет право на управление, значит, вести диалог развития этого завода. Все, что касается Черноморского судостроительного завода, впервые, как я уже докладывал, погашено задолженность по зарплате в полном объеме на этом заводе. Я думаю, дальнейшее развитие, дальнейшее развитие нужно видеть его в перспективе то, что мы сегодня заложили в бюджете государства денежные средства на финансирование программы строительства корветов. Значит. И в этой ситуации, если все будет и правильно, те денежные потоки, которые выделяются в Министерство обороны, мы изымем или направим на строительство корветов, мы тоже возобновим работу данного предприятия. Поэтому не работать над удостоверением, а тем более не пол, до конца не довести, не, выучить, не изучить этот вопрос, было бы неправильно. Потому что город Николаев все-таки остается, если был городом Корабел. Все, что связано с промышленностью, все, что связано с морехозяйственным комплексом. Морехозяйственный комплекс отработал э, максимально в прошлом 2014 году более 20 миллионов тонн грузов, грузопотоков. Для того, чтобы грузопотоки были равномерно, правильно, Нужно обязательно заняться вопросами ремонта дорог. Самая худшая дорога сегодня в Украине – это в Николаевской области. Нельзя кого-то сейчас обвинить, попередников или не попередников. Сегодня мы сложили такой ситуации, что город Николаев всю жизнь был закрытым городом. Дороги, которые были еще в Советском Союзе, наши дороги, центральные дороги, строились не по тем стандартам ГОСТам, которые были. И, конечно же, в 2012-2013 году на ремонт дорог, на ремонт дорог в 2012-2013 году было направлено более 400 миллионов денежных средств. Сделали немножко Одессу, сделали, перед выборами сделали Первомайск, а все остальное забыли. А в 2014 году не дали денег, их просто нет, и дороги сегодня уничтожены, и естественно мы должны вместе с областной радой, мы должны вместе с областным советом, вместе со всеми гражданами найти пути решения этой проблемы, которая возникает. Дороги. Спасибо. Дорогие, дорогие. Спасибо, Николай Палоч. Будем надеяться, что так и будет, потому что жизнь продолжается, и жить нужно в любых обстоятельствах, и надеяться только на лучшее. Я прощаюсь с вами, шановные телеглядачи, до наступных встреч на телеканале Макулайф. На все доброе.